Почему некоторые люди и даже рыбаки не любят зимнюю рыбалку? Многие рыбаки не любят зимнюю рыбалку из-за стереотипов о холоде, ветре и опасности провалиться под лед. Большие расходы на принадлежности для зимней рыбалки также могут быть препятствием. Современное обмундирование делает зимнюю рыбалку менее опасной и более комфортной. Лед крепок и с легкостью выдержит вес рыбака. Для зимней рыбалки и вправду понадобится много амуниции, но самое главное, что нужно всего лишь один раз попробовать и уже не остановиться. Многие рыбаки говорят, что самая лучшая рыбалка именно зимой.